Вы на канале «Модные практики». Напоминаем, что у нас видео выходит каждый день. Сегодня мы продолжаем работать с моделированием сложного платья для Инги. Вот такое у нас очень сложное платье. На самом деле мы смоделировали только переднюю часть после работы с макетом. И уже у нас там очень большое видео получилось, длинное, очень много информации. В следующем видео мы сейчас подготовим выкройку по спинке. Для чего это вам показываем? Не для того, чтобы каждый из вас сел и сделал вот такую модель, а для того, чтобы учить, как работать с модельными линиями. Потому что вы нанесли какие-то модельные линии, не именно эти, а любые, какие вам хочется. Не обязательно у вас будет столько деталей, может быть, их будет в 2 раза меньше. Но вы должны нанести желаемую линию на макете и потом знать, как от нее уйти к более такой линии, уже чтобы вы хорошо умели с ней работать. На первом видео мы одели на Ингу макет и нанесли модельные линии. На втором видео мы поработали с передней частью платья. Вот у нас бачок, вот он бачок, верхняя часть и нижняя часть и верхняя часть. Каждая деталь у нас имеет свое название, и все вот тут карандашом написано. Вот у нас вот эта средняя часть между бачком и кокеткой, вот она. Вот кокетка с небольшой выточкой, вот она тут получилась. Вот на кокетке отмечен центр переда, точка центра переда, вот точка центра переда, в нижней части сгиб. Вот эти 2 точки должны совпасть. Итак, закончили работу с передней частью. Приступаем к моделированию выкройки спинки. Со спинкой будет немножко проще, потому что и выточек меньше, и вообще как бы там немножко меньше этих деталей, но тем не менее поработать надо. Переднюю часть я всю скалываю сейчас, убираю. На всех написано, которая одна деталь, где сгиб, в которых 2 детали, номера. Номера дают возможность проверить с номерами на нашем эскизе. Видите, как подробно вам рассказываю, как работать со сложным моделированием. Одно дело нарисовать какое-то платье, придумать или нарисовать себе в уме, такой образ иметь в виду, или как-то представить, нарисовать на бумаге, а совсем другое дело, когда мы все это делаем на фигуре конкретно, когда мы работаем с телом человека, тогда линии уже сами нам показывают, где лучше всего этой линии находиться. Теоретически мы могли нарисовать кокетку для Инги где угодно, а практически она заняла определенную позицию немножко вот так вот за грудь. Поэтому учимся работать на макете, на фигуре, моделировать. Приступаем над работой со спинкой. Смотрите, из каких деталей у нас состоит спинка. Вот я их написала карандашем. Кокетка номер 1. Здесь на кокетке пишу номер 1. Боковые части вот эти до талии я пишу номер 2. Плюс 39 сантиметров у нас будет в длину. Смотрите, что я сделала. Я заклеила выточку. Я долго думала, как же сделать выточку, потому что вот здесь будут складочки. Вот одна складочка 2 сантиметра от края, вторая складочка и третья складочка по 2,5 сантиметра. Вот у нас здесь в спинке по 3 складочки. Вот они по 3. На этом уровне, на этом и на этом. Выточку как-то под складочку неохота заправлять, потому что очень близко к центру получается. И сильно ее нельзя отдалять, потому что это. И я решила вообще ее сейчас игнорировать, одеть на Ингу платье и на ней заложить выточку потом, там, где это будет нужно. Пока вот так вот мы все делаем ровно. Смотрите, у нас от конца последней складочки, вот она, вверх рисуем ровную линию. У нас получается вот эта часть вместе с этой. Вот она, видите, что вся нижняя юбка переходит вот сюда, вот в эти складочки наверх. Вот они. Здесь подреза нет, пока есть складочки. Подрез только вот тут сбоку. Мне кажется, Инга сильно постаралась, чтобы усложнить нам жизнь. Вот это у нас деталь номер 3. Вот эта деталь плюс 39 сантиметров. Мы ее уже вот-вот сможем делать. Вот наши 3 складочки. Значит, у нас вот сюда идет плюс 9.
Смотрите, рисуем нашу первую деталь. Линия центра спины. У нас с вами что получается? У нас получается здесь шва нету. Поэтому приталивание будет необходимо. Естественно, мы будем работать с этим дальше. Теперь отсюда плюс 9 сантиметров. Это на наши складочки. 3 складочки по 3 сантиметра. Они практически будут заложены на 1,5 сантиметра внутрь. Большие складочки будут сильно громоздить все-таки изделие. Вот к этой прикладываем. Вот к нашей линии. Здесь приталивание, мы его игнорируем. У нас абсолютно ровная здесь линия. Вот так вот, смотрите. Эту выточку мы игнорировали. Мы вместе с верхней ее сделаем на фигуре. Теперь плюс 39 сантиметров. И таким образом деталь номер 3 у нас будет сейчас готова, а тогда будем работать с дальнейшими деталями. Посмотрите, сколько я вам наговорила лишнего. Нам же нужно вот здесь сделать расклешение. Я забыла. Разрезаем от конца выточки. Нашу выточку талиевую, нижнюю часть, которая в юбке, мы закрываем. И благодаря этому мы получаем вот это расклешение на спине. Это я уже забыла и вам рассказываю. Посмотрите, мы все сделали. Центр спины, прибавили 9 сантиметров на складочку, но закрыли выточку талиевую. Сверху она останется, а снизу мы ее закрыли. Вот она открылась. Теперь у нас пойдет расклешение. 39 сантиметров по всей. Думаю, что-то не то. Забыла, что мы переднюю часть расклешали. Сейчас я ее обведу. Вот эта часть, которая будет пришиваться к кокетке. Центр спины, сгиб. Вот это у нас угол приподнялся за счет того, что мы закрыли выточку и дали клеш. Прокладываем центр переда на ткани. Центр спины, то есть центр спины. И от нее с каждой стороны закладываем по 3 складочки, которые вот тут сзади на юбке будут расходиться. Вот они. Деталь номер 3. Дальше. Нам нужна еще кокетка и деталь номер 2. Вот эта боковушечка. Смотрите, что мы делаем. Сейчас мы нашу выточку, плечевую выточку, продлим до нашей вот этой линии. Ну, немножечко так продлим, чтобы нам тоненько. Будьте внимательны. Отрезаю кокетку. В пределах тех линий, которые мы рисовали на фигуре. Деталь номер 2 готова. Деталь номер 3. Можно вот так вот закрыть всю выточку, смотрите, и получить вот видите, да? Выточка у нас плечевая открылась вот сюда. Еще хочу сказать, прежде чем я начала все это делать, я спустила плечо на 2,5 сантиметра. Так точно, как и в полочи. Видите, миллиметровка? Плюс 2,5 сантиметра я уже делала. И уже со спущенным плечом вот это вот все строю. Это закрываю. Деталь номер 2 готова. Я ее сейчас обведу. 2. Деталь номер 2. Заклеиваем скотчем. И сейчас переведем все на бумагу. Впервые очень подробно показала вам сложное моделирование
на фигуре. Наша кокеточка, соответственно, она у нас вот здесь со сгибом. Сейчас мы все переведем и подпишем. Вот центр спины, здесь сгиб будет, я сейчас напишу. Плечо спустили на 2,5 сантиметра и полочку, и спинку. Вот смотрите. Как удобно, что у нас все от базовой основы строится. Спущенное плечо, расслабленная пройма. Деталь номер один. Деталь номер один. Центр спины, сгиб. Я уже взяла такой маркер, чтобы вам было ясно. Кокеточка готова. Вот эта вот боковиночка, вот она, деталь номер два. Здесь ничего не надо делать, просто отрисовать. Но во время вот этого, что вы рисуете, конечно, нужно сделать все линии красивыми. На передней части мы имеем 4 детали, мы уже повторяли не раз. На спинке мы имеем 3 детали. В центре спины от начала кокетки до низа платья мы имеем 9 сантиметров вот на эти складочки. Мы заложили 3 складочки по 3 сантиметра, это значит в сгибе они будут 1,5 сантиметра. Ну, как бы не хочется сильно громоздить фигуру, а иногда очень большие складки красивые и очень много ткани, иногда очень красиво. А вы будете экспериментировать, кто-то возьмет 3, кто-то 5, кто-то может быть 7, кто-то может быть 1 сантиметр, кто-то, у кого на что фантазии хватит, кто что захочет. Каждый человек индивидуален, и это очень ценно. Прочувствовать индивидуальность. Одному нравится широкое, одному нравится узкое. Один человек совершенно не терпит на себе лишней ткани, другой любит все в сборку. Поэтому подстраиваемся под каждого и пытаемся что-то в душе уловить, кто что хочет, и это ему и предложить. Или кто что сам делает своими руками, тоже как бы учимся понимать себя или, ну, там, кому мы делаем. Я думаю, следующее видео уже будет как бы у нас, ну, примерка сметанного изделия. Потому что кроить на камеру это будет так заморочно. Мы вам принцип показали, как это все смоделировано. Теперь ждите следующего видео. Это будет видео первая примерка. Подписывайтесь на наш канал, следите за нашими новинками. Всего хорошего. С вами были мы, Паукштрина Михайловна и вся наша команда.